О, прекрасно. Кашель без температуры. Как раз перед важной встречей. Замечательно. Пробовал все. Таблетки, народные средства. Даже игнорировал его. Спойлер. Ничего не помогло. Потом я нашел это. Был скептичен, но отчаянно нуждался в решении, и вот мы здесь. Принял, лег спать, и бац, проснулся. Как будто кашля и не было. Если кашель вас достал, поверьте мне, вам это нужно. Нажмите на ссылку и поблагодарите меня позже.